Смотри, в дальней перспективе, опять-таки, все равно выпала семерка, туз крестовый, шестерка пиковая. В дальней перспективе и туз червового в начале, да. Не забирал свое слово. Ну, дальняя перспектива, шестерка. То есть не показывает даты, не показывает, когда, ну да. Туз червовый, он в прямом положении вверх. Он не вниз выпал, а вверх. Ну да. Собрать часть к части. Ну, юг, в Так, Це звільнення все ж таки більш військове. Це битва має відбуватися, чи можливо будуть домовленості, і Росія сама покине цю територію? Знаєш, дві десятки випало. Кстати, от не про бой тут. Дві десятки, вот да? і балет червоний. Щортось, какие-то можуть договоренності бути. Потому що нам ж ката падала, помніш тоже? Да. Про Трампа, типа, что какие-то договоренности, что-то будет. Две десятки, это не про бой. Бой вообще с пика нападал, а тут нет пики. Десятки, деньги. Вот что-то вот, ну, понятно, что тут не про деньги, тут про договорники могут быть. Десятка червовая, шестерка луновая. Нет, я пока не вижу наступу. Шестерка пиковая, смотри. То есть, туз червовый, шестерка крестовая. Да, типа, про Киев, понял? здесь центр, столица, ну, шестерка пиковая, ну... Какая дальняя перспектива? Типа шип... ну он... Хотя шестерка пиковая это дальняя дорога, может быть. Просто показывать может, типа, за кордону. Поняла? Шестерка крестовая. Пика не выпала. Если какие-то похождения короче будут, то сейчас больше про ДРГшников. Не вижу пока полномасштабного того, что они прям наступление идут там. Планы есть у них. Пока нет. Нет. Семерка пікова нет. Поки нет. Хотя я знаю, що там стоять они везде. Я, я понимаю, то все пока нет. Пока семерка пікова. То есть карты говорят, нет сейчас. А взагалі спроможна Росія? Зараз ми не про плани, а про ресурс. Чи достатньо ресурсу в Росії, щоб розпочати і розширити ці кордони військові? Ні. Девятка приковая, Десятка девятка приковая, Нет, про масштабность пока нет. Не готовы они к этому. Девятка, ну не хотят. Девятка бубновая падает. Это при интересе. И десятка. Масштабирование, поняла? Настолько. Mm -hmm. Следующий туз. Ну то есть, да, они реально хотят много лет. А бы только десятка не была десяткой, пожалуйста. Действительно, 10 лет прям, поняла? Смотри, то есть там по картам падает, я уже спрашиваю с другой стороны. Я говорю, покажите, давай же не будем спрашивать про окончание войны, потому что война тянется. Фиг знает, когда. Они нас пытались оккупировать еще, фиг знает когда, даже не 2014 -го года, еще раньше даже. У них там дофига плана mm -hmm. Война идет всю жизнь, считая, с Россией. Это правда. Давайте mm -hmm. не так говорю, спрошу. Давайте спрошу, просто говорю, может? Может, говорю. <laughs> Сдается, кто, кто сигнализует, тебе, Маша. Не понял, ничего, ну ладно. Это интересно. Может, говорю, типа, пауза какая-то, или что-то еще, говорю. Может, там то... Давай, говорю так, спросим, типа, чтобы... Ну, пауза, да, или как оно, в принципе, закончится. Там показываешь, что закончится по-дураку. Типа, вообще просто, все встали, нифига нет. То есть, как-то вообще очень странно и тупо. Типа, что столько воевали. И вот так по щелчку просто закончилось. Это очень странно прям. Блин, я спрашивала, походу, даже... Да покажите, я говорю, месяц мне. Там, по-моему, семерка падает. А что семёрка, это что? Июль? Нет? Так, лыпень, так, да? лыпень, лыпень. месяц. Семерка угу. падала, кстати. Или седьмого числа, или семнадцатого, или двадцать седьмого. Или типа в июле. Вот как-то вот такое, что, понял, показал. И опять-таки не кидаюсь такими громкими заявками. У, у меня даты сбываются часто, да, я понимаю, там, цифры и так далее. Но я это не люблю. Вот я люблю по факту, когда мне покажут, понял, через сон. Или там как-то, ну, ты же знаешь, не люблю это. Так, так, но так. семерка по картам выпала. И учитывая, вот даже мы предсказывали, говорю, мне спрашивают, когда обстрел до Московской области или Москвы. Мне падает шестерка. Говорю, будет шестерка или девятка в дате или 16, или 26, шесть вчера же обстреливали, 26 число, ну, показала четко. Я верю все-таки в игральные карты, же все-таки будет конец войны какой-то или пауза в июле. Только каком июле, блин? Когда это? Что это? Говори, по обменам я всегда, в принципе, говорила, и карта одна и та же падает хорошо. Прям либо Ермак, либо кто там старается, не знаю, но прям обмены хорошие начались большие. И там падало, что с 29 по 10 июля где-то в эти даты будут мертвые. С 29 числа по 10 июля промежутки этого времени мертвые. Там хорошее количество туз падал. Или десятка, туз, ну, туз падал. Или, или десятка, ну, в общем, то есть хорошая карта падала. Я помню, что 29 10 июля я даю промежуток этот, понял? По мертвым именно мертвые должны быть. Семерка пиковые гробы, ну, типа, а покажите это по я июле, жду так, Сейчас покажите по июлю по обстрелу. Мне насколько хуже, чем июнь. Ну, блин, десятка пиков. Все равно фигня. Туз, десятка пиковая. Ну, ракеты. То есть это, ну, фигня. Падал вчера, позавчера туз, уже здесь десятка падает. Ну, сказать, что прям лучше будет. Так. Тут, по суті, ти типу, подивись, ну, вже просто кінець місяця, і у мене ж всі числа дати програлися вже 35 mm -hmm. разів, і, 16, і 15, 16, 17 програлася, і 23 програлася. Ну, коротше, всі дати програлися. І там ще було про 27, чи... Ну, от сьогодні вже ту вилітіли, кстати, тобто, як би, не новость. Чітко 27, ну, обстріл буде точно. Ну, це прямо, ну, тушки взлетіли вже, тобто, навіть, як как би, бы, вже новості вийшли. Тут вже можна було не дивитися. Поэтому ну, по, за... по, по новостям, по городам, все, что я говорила, пускай они как бы вспоминают э, с первого числа смотреть на то новый месяц. Но ничего хорошего не будет, потому что на июль туспиковый вниз также падает, как и падал на июнь. То есть, э, ну как бы. ситуацию не ставатим. извините по обстрелам туспиковый вниз, плохо, очень, баллистика. Орешник, баллистика, то зомбиковым я уже говорю. Ну, баллистика. баллистика. По обстрелам, то спиковым. О, господи. Ты меня таки пытаешь? Ну, я когда дивилась минулого разу, как раз таки, когда написала новину про это виробництво, там падал валет пиковый. Вчера, выхожу вих... <laughs> из дома. <laughs> Короче, я выхожу, иду к перекрестку, на перекрестке валяется валет пиковый. Я такая, что? что <laughs> это такое уже? Это к бесам кто-то ходил, наверное, сам факт просто, что... Ладно. С этим вольтом ты Поросли Ну, вообще, эта карта хорошая. Для обстрелов карта пустоты, она замечательная, это лучше. Я когда валет пиковый достаю, я понимаю, что можно спокойно спать. Но, видишь, все позбывалось. Вообще все, просто вот в июнь я не знаю, настолько хорошо по предсказаниям, четко все детально прям поняла. И 17 по Киеву. И прям предсказали мы, что новая у них э, тактика, что там по так. шуту падала, помнишь? Там по шуту падала, типа, что они будут обстреливать, когда либо тревоги не будет обстрел, либо люди будут выходить с этого и обстрел. То есть вот проигралась тоже тактика новая. Потом про с четырех локаций, потом про баллистику, все проигралось. И дата, и 23-е проигралось выставляла себе в инстаграм эту песню 22 так, июня до да. да, ровно 4 утра mm -hmm. ну это ну да вот 22 23 вот она проигралась там четко переход был уже 23 число что э, еще блин к сожалению про девочку тоже проигралась себе на канал записывала что какой-то покойнее я не, говорю, не знаю кто такая девочка ну то есть какой-то ребенок говорю, умрет или умер не понимаю это прошлое событие что после обстрела сразу смотрели или это новая? И потом новости девочек 11-летней найти не могли. Так. Короче, у меня уже истерики были, уже и плакала в эфирах. что такое не делала. Это какой-то ужас просто. А, про Зеленского покушения, что же там сбылось вроде наконец в июне? Ну, короче, то есть дофига что проигралось, но в июле там туз пиковый падает, я уже вижу. Я пока не смотрела ничего по июлю, по событиям, но по обстрелам легче не будет. Я сразу говорю, это... Снился mm -hmm. Зеленский, короче, что мы на каком-то с ним мероприятии, а мероприятие какое-то находится, то ли это Буковель, то ли я не могу понять, какой-то Буковель какая-то, понял? Что вот такое? Ну, с лесом, с горами связано, не знаю, что это. Может, это за границей, это Италия, какие-то Альпы, что-то такое, понял? И он, конечно, он такой прям пьяный, пьянючий, понял? А прям вообще состояние у него не очень хорошее сейчас. Видимо, тяжело ему. Он прям совсем какой-то такой, типа во сне был. Тобто такий не дуже хороший сон, тривожний, щодо Морально. стану здоров'я і морального так. Взагалі. І смотри, да, і смотри, там куча людей було якесь мероприятие. і він, короче, п'яний, і він прям вообще не понимает, что. Що... Ну, то есть он вообще теряется, не розуміє. Ну, понятно, що таке сейчас таке збиття, знаєш, Ой, такі сейчас збиття происходят, що він не знає, що ему делать, даже. Сейчас про масовий обстріл речником спрошу сначала. Давай. Ну, я не вижу, пока масового ничего здесь. Они, смотри, там туз-червовый туз выпал, и семерка. То есть они хотят действительно э, его изготавливать. Да? Туз-червовый, туз, туз тут про количество. И семерка это постоянство карта. То есть, ну, ну это пиздец, конечно, если такое будет. А вот удар ну по Украине еще. Туз-крестовый. Туз-крестовый, э, да. Что-то будет, но я уже говорила, выходила в эфир, я знаю, что по Киеву, когда Туз-Червовый падает, а по центру Украины, ну, Пивнич там центр, а когда Туз-Крестовый, я уже обратила внимание, это Днепропетровщина, потому что обстреляли Днепр недавно, угу. и я ночью про обстрелы смотрела, падает Туз-Крестовый, думаю, так, что это за город Туз-Крестовый, это же не Таро, что покажут, типа, ядерную станцию, Поняла сейчас? Думаю, так что это? И обстрел Днепра ночью. Это Днепр. И Запорожье показывают крестовым тузом тоже. Я уже по игральным картам тоже выкупила. Учусь, видишь? То, то, а загроза Орешника с да. для этих двух мест? Да, Днепропетровщина. Запорожье, Запорожская область, Днепропетровщина, да. Но ничего нового, потому что Орешником туда уже пытались бить. Помнишь, когда да, там так, что так, было? Так, вот так. он опять показывает. Он сам. Туз Червова пока нет. Ну, пока не падает Киев планируют они обстреливать сегодня ночью ну, вообще. Да. Да. Семерка пиковая падает, карта страха сразу. Ну, неплохая встреча. Смотри, десятка бубновая. Не, хорошая, хорошая восьмерка. Вот разговор, туз бубновый, король пиковый. Хорошая. Хорошая, встреча. Прям десяточку Бубнова. Да, разговаривали много, да, да, да. И тут с бобновой. ну хорошо. И... Результат, главное, будет? Давай, сейчас. Хорошая, кстати. Не, хорошая, хорошая. Ну, девятка пиковая, восьмерка пиковая вниз, такие шось. Угу. Слова, слова. Да, да, да. Ну, падает десяточка, смотри, с вольтом бубновым девяточка, восьмерочка. Падает, но я не в это не верю. Не верю в это. Восьмерка, под восьмерка это разговоры больше. Ну, но... понимаешь, я думаю, что сейчас бы здесь, типа, если бы реально была бы какая-то физическая сила, да, помощь, тут король Пикова бы выпал. То есть я не вижу, это просто разговоры. Все, что мы дадим, мы обещаем, там мы там, mm -hmm. ну, я не вижу пока. То есть тут как раз-таки в этом случае красная карта это нет, Ані а да. Понятно? Тузбу, ново. Нет. От, кстати, король пікова випав, но девятка пікова вниз. Нет сразу. Нет. Пока нет. А, також знаємо, що Трамп заявив, що якщо Путін все ж таки пролетить до Туреччини, то і він теж приїде на цю зустріч. Чи не важиться Путін на візит такий? Непонятна десятка пікова, непонятна, пока. Нет, я думаю, нет. Семерка Пикова. Десятка Пикова. Тоже карта непонятки. Зеленский. Крестовая карта выпала. Я же говорила, что я крестовая дама. И когда падает крестовая дама, то есть... Ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наше. Путин. Десятка пиковая, Непонятные отношения. Он его не понимает. То есть все равно я не считаю это хорошими отношениями. Как бы там ни было. Это просто... Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать. Понял? Трамп и Путин. Я про это. А Трамп взагали сдатен зупанить Путина? Пусть показывает. Ну, валет падает. Смотри, на самом деле, какие-то попытки точно есть, потому что валет. Это хлопоты, да? шестерка пиковая. Просто шестерка пиковая, это про дальнюю дорогу. Это на дальние перспективы. То есть это как-то все очень медленно все очень как-то так, прям, о, блин, тягамотина поняла, идет. Вроде бы как бы да, хлопочет по вальту, ну как-то такое, что...